Сейчас сюда, але не мы должны разобраться по каким причинам это не быть Пока ясно одно, что на сегодняшний день с проектной смерной документации есть проблемы. Мы и генподрядчик обещают их устранить до 30 марта. Если не устранят, значит будет другой генподрядчик, но ну, стадион будет построен. Даже если сюда никто не будет Есть стадион будет построен. Какая ситуация с аэропортом? Вы глянули в единство терминала, как вы оцениваете работу там? Ситуация с аэропортом, я считаю, я считаю более удовлетворительная, более понятна, как он будет построен, какие сроки. По финансированию ни одной проблемы мы не видим. По проектно-смертной документации тоже ни одной проблемы. То есть с аэропортом, я бы сказал, относительно спокойно. Что касается стадион то, конечно, не тревогу тревоги. Ходит ну, чутка, что ну, хочет заменить замовника на Насколько это це... Правда. Заказчика строительства здесь. Стадиона. Ну, важно никто будет ленточку Нет, Ну это не соответствует действительно Если вообще-то мы должна, насколько я помню, тоже участвовать в финансировании там, на 100 миллионов гривен, да? Но я не вижу потребности в замене заказчика. Это должна быть объективная причина для того, чтобы заказчика менять. Хотя я еще раз подчеркиваю, не важно, кто заказчик. Важно, когда в болельщики получат стадион и в каком качестве. А будет другой заказчик, кто может быть заказчиком? Или областная государственная администрация, или кабинет министра Украины. Вот они никак не меняют. Если это облегчает финансирование, то, я думаю, и мэр откажется от заказчика. А если это ничего не меняет, то какой смысл? Это формальность. Формальную сторону давайте отложим.